Капитальный ремонт в Бестюбинской средней школе не проводился более 50 лет. На ремонт, который здесь начался в конце мая, из республиканского бюджета выделили 280 миллионов тенге. Сейчас здание уже готово принимать детей. Заменены полностью инженерные коммуникации внутри, наружные сети, отремонтирована котельная. И по зданию, заменены окна, внутренний ремонт, полы, стены. В общем, все подготовлено к тому, чтобы школа функционировала полноценно. При этом практически все материалы, 90%, используемые при капитальном ремонте, были отечественного производства. Кроме того, подрядчик сделал подарок для школы. Помещение школьной столовой стало многофункциональным. Кроме новой мебели, здесь установили сцену. И при необходимости столовую можно использовать как актовый зал. Это все подарок от генерального подрядчика данной школе для того, чтобы в результате капитального ремонта дети могли здесь проводить внеклассные занятия. И не только дети, потому что данный актовый зал также является местом проведения официальных торжественных мероприятий в селе Бестюбе. Обновили в школе и спортивный зал, сделав напольное покрытие из полиуретана, износостойкого материала, не требующего дополнительных затрат при эксплуатации. У нас есть объекты, которые уже по 7 лет служат с таким покрытием. Оно не требует ежегодной покраски, не требует замены разметки, там еще что-то. И очень травмобезопасно, что самое главное для наших детей. Очень красиво смотрится. Многое сделано и в мини-центре, где в течение рабочего дня находятся 15 детей дошкольного возраста. Для малышей в здании есть отдельный вход, свои санузлы и раздевалки, игровые комнаты. Также на территории мини-центра сделали систему «Теплый пол». Итоговая оценка по капитальному ремонту Бестюбинской школы, безусловно, положительная. Во-первых, капитальный ремонт он был направлен на то, чтобы обеспечить тепловую защиту здания. То есть количество теплопотерь будет теперь минимально. Занятия в этой школе будут проходить в штатном режиме. А учитывая общее количество обучающихся, около 100 человек, занятия у школьников будут проходить по разработанному графику, который согласовали с родителями, со строгим соблюдением всех санитарно-эпидемиологических требований. На этой неделе районный акимат заключит дополнительный договор на более 6 миллионов тенге на благоустройство прилегающей территории. В школьном дворе появится тротуар и брусчатка. Елена Щегельская, Комыстинский район, при содействии телекомпании «Акцент».